Ну, сегодня была очень хорошая игра. Поздравляю всех болельщиков, всех ребят. Мне было очень приятно самому смотреть за, за этой игрой. И очень радует эта игры, когда команда показывает уверенный баскетбол, что в защите, что и в нападении. Я думаю, получилось сегодня все. И вы и сыграла, как и защита дала, защита дала уверенность в нападении, соответственно, нападение дало уверенность в защите. Я думаю, счет на табло. Какую установку давал Евгений Музин перед матчем? Есть, чем акцент сделал? Ну, прежде всего, не, скажем так, давал какую-то взбучку, чтобы ребята, в принципе, особых изменений каких-то тактических нет. То есть основное это то, что люди должны больше играть. То есть мы должны играть не на 100, а даже на 110 процентов каждую игру. Сейчас есть проблемы у нас с составом, есть усталость какая-то. То есть с Одессой не, не получилось. Сегодня ребята вышли, захотели реабилитироваться за это обидное поражение. И я думаю у них все вышло. А что с кольцами сделали, еще трех и это, я думаю, больше психологический момент. Как ты самочувствие, когда у тебя срок восстановления? Ну, пока еще рано что-то говорить, потому что, ну, как бы, диагноз, в принципе, есть, но степень восстановления пока еще каких-то четких сроков нет. То есть пока будем смотреть, наблюдать, как это все пойдет дальше. Я говорю, я сказал в раздевалке, что говорю, я вас люблю, все ребята. Но иногда я ненавижу. Ненавижу за игру с Одессой, за их настрой И сыграть хотя бы часть того, что они сегодня показали, баскетбол с их сильным соперником, я вам говорил, что не надо настраивать даже было. На сегодняшнюю игру они вышли заряжены. С первых секунд не видно было и по движению, и по защите, и по всему. Здорово сыграли в защите. Единственное, что могу сказать, это 60 очков, 65, да, по-моему. Это тот именно показатель, к которому мы стремимся именно по игре в защите. Есть над чем работать, куча еще вопросов. Но эта игра, я говорю, хоть... Вопросом было участие Пирсона вчера, он говорил, что на вчерашний день он говорит, я играть не буду. Сегодня утром разговаривали с ним, он говорит, если я испытываю боль в стопе. схожу после разминки. После разминки сказал, что может играть. То есть попали мы в такую ситуацию, что увидели, священная скамейка и невозможность отработать варианты защиты и нападения, потому что 8 человек присутствуют на тренировке. Вот, ну, сегодня собрались все восемь, хорошо сыграли. Это все. На ком вы были акценты, в плане, кого разбирали на бище по, по, не, мы знали прекрасно, он прошлую игру у нас похоронил э, Джозеф, да, 9-7 трехочковых, он забил 27 очков, и Шехович 20. Мы разбирали против них, сегодня было определенно, ну, я поверил, что наши игроки смогут справиться. Выпустил Дзюба, хорошо играл в первой половине, с, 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 забыл Шеховичем, да. И в принципе Шестуха тоже неплохо справился со своей задачей, именно персонально. Шесть очков за первую половину забил Шехович, вот, за вторую, там уже более-менее с ним еще жестче стали играть. То есть основное было направление справиться с ними. Потому что мы знали, что это хорошие снайпера, и в прошлой игре очень много нам потрепали нервы. Они забили больше половины очков всех командных. Поэтому сделали акцент на, именно на этих игроков. Посмеяться а? хотите? Посмеяться хотите? Жена приехала. <смех> <смех> Вчера приехала жена с двухмесячным ребенком и с другой человек совершенно. <laughs> не, жена, не отпускаем. Да, не отпускаем. <laughs> Могу сейчас сказать, как ситуация такая. В понедельник приедет игрок украинский, будем посмотреть его. Вам известно, наверное, это. Игорь Кривич, он, пока сейчас без работы, будем пробовать хотя бы набрать 10 человек в строй, чтобы можно было поработать. Посмотрим, в какой степени готовности. Саша хороший игрок. Сегодня и вчера он, в принципе, ну, достойно выглядел в своих моментах. Есть определенная нервозность, есть определенная там, суета, да, но вы понимаете, что долго не играешь. Вот. Но я доволен и отношениями, работаю, Всегда был доволен по отношению к нему, как он относится к делу. То, что Тяжело найти ему место в команде, я имею в виду в игровых каких-то связках. Ну вот. А по отношению, это мой выбор был всегда, я держался за него. Тренюк по Черкасах попал в своей половине сегодня пирсом, попал в конце первой четверти. Тренируемся. Тренируемся, тренируемся, да, тренируемся, причем ставочка 50 гривен, да, <laughs> <laughs> с центра поля, там, постоянно, после каждого. Было бы, если щемяки, но было бы намного больше сегодня проявить. Может ли люди не играть? Да, конечно, может. Я верю, что может, я верю, что поможет, и, ну, это баскетбол, не, они же не роботы, поймите меня тоже, если так же ожидаешь от команды одного, а выходит... Ну, вы, вы, может, не ожидали, а я... буду какие-то остановки, Дайкс проходит, Пирсон проходит на их высоких, и за счет этого они напалили, и мы за счет этого, грубо говоря, посадили. Ну, вот видите, вы говорите о нападении, а я говорю о защите всегда. Мы хорошо защитились. То, что когда мы хорошо защищаемся, мы хорошо бежим. Появляется уверенность. То есть мы сегодня, ну посмотрите, это совершенно другой баскетбол. И в первую очередь из-за чего? Из-за того, что хорошо защитились. Не могу сказать, что мы с Одессой не защищались. 70 очков это тоже небольшой показатель. Но и Одессу нельзя сравнивать там, с химиком по подбору игроков и по всему. Вот. Поэтому. Красивый баскетбол был сегодня. Спасибо всем да, за поддержку, веру. И я вначале увидел пустые трибуны, думаю, ну вот уже все, уже не ходят на баскетбол. Потом подтянулись люди, спасибо. Ваша поддержка очень нужна команде. И главное, что вера, понимаете, вера. Критиковать всегда легко. Самое простое, что надо сделать, это помогите чем-то. Помогите эмоциями, помогите поддержке И с игроками. Поэтому спасибо. Вашка утримывая, инзамцы днимают фураж, да, эксперт, но мы самостоятельно сильно будем учить вырешивать ситуацию, яркость с ними справляться. На банку. <свес> На банку. Рвались. Я говорю, это надо было садиться, так рваться. Выпустить и при 30 очках выпустить. Куда тебя выпустить? Ты свое дело сделал уже, сиди. Поэтому сразу же на банку, если вижу, что переигрывают и, и где-то что-то тянут на себя лишнее, сразу же на банку. Зато зрителям нравится, он <Either way. unch bullyingisocial>